Вы помните ли то, что видели мы летом, мой ангел? Помните ли вы ту лошадь дохлую под ярким белым светом среди рыжеющей травы? Она, полуистлевшая, раскинув ноги, подобно девке площадной, бесстыдно брюхом вверх лежала у дороги, зловонный выделяя гной. А солнце эту гниль палило с небосвода, чтобы останки сжечь дотла, чтоб слитая в одном великая природа разъединенным приняла, напившись поспеша жужжащей тучей. Мухи над мерзкой грудою велись, а черви ползали и копошились в брюхе, как черная густая слизь. Все это двигалось, дышало и вздымалось, как будто вновь разъедено. Так взор художника предвидит стан богини, готовой лечь на полотно. И вы, красавица, и вас коснется тление, и вы сгниете до костей, одетая в цветы под скорбные моленья, добыча гробовых гостей. Скажите же червям, когда начнут, целуя, вас пожирать во тьме сырой, что тленной красоты навеки сберегу я и форму, и бессмертный строй.